Дамы и господа, что ж, наконец-то это свершилось. Мы снимаем второй выпуск, хотите называйте подкаст или какая-то другая херня, или там что там стримы, да? У нас это влог у камина номер 2. У нас в гостях сегодня замечательный человек, которого зовут Святослав Загайкевич. Всем привет! Это свершилось, он доехал. Символично он в образе, в своих черных любимых очках, которые нравятся только ему, к сожалению, ну, это уже история. Поскольку у Свята Загайкевича очень смешные шутки, в основном всегда, то специально, чтобы поддержать, как бы и вам было понятно, когда нужно смеяться, у нас есть барабанная установка. Короче... Извините, я на автомате просто. Да. Кому надо, тот понял, вот. В общем, привет, Святослав. О, здорово, как доехал? Рассказывай. Блин. Мы в Броварах, на самом деле, кто не знает, мы в Броварах. Вы нормально доехали? Да, я ехал Шашлыки как на король. месте? Я хорошо знаю эту конечную остановку на Лесной и выбирал исключительно нужную маршрутку. Я уже когда-то ездил в Бровары в свое время. Были тут подработки разные. У нас тоже были подработки в Броварах. В основном они ничем хорошим не заканчивались. Но это уже совсем другая история. Спасибо всем, кто отправил нам какие-то вопросы, либо там типа темы на импровизацию. Бля, я надеюсь, там есть хотя бы пару вопросов, потому что вы супер короли. Потому что когда я у себя выкладываю любую историю с вопросом, все таки но когда я выкладываю, кто ловит Йогана, все таки эта тема номер 1. Голосую обязательно. Голосуй. Мне кажется, эта викторина так особенная в жизни инстаграма Свята Загайкевича, потому что максимально азартно все смотрится с йоганами. Наверное, каждый человек, кто подписан, уже хочет стать участником этого проекта. Да. Я инставлогер, вы поняли? Инставлогер. У меня свои рубрики в инстаграме. Нормас, идем. Так, значит, первый вопрос, который хотелось бы сегодня тебе задать, звучит так. Если будет возможность выступить на самой большой сцене в мире, которую ты можешь себе представить только, и рассказать только одну шутку, то есть максимальное количество аудитории, то есть там полмира собралось, одна шутка, как она будет звучать? У меня хороший вопрос. С подвохом. Блин. Ну, блин, вы, наверное, все ждете, что я захожу как-то в метро, да, именно эту шутку я выберу. А я такой, нет! В этот раз пойду наперекор своим зрителям и расскажу шутку про мальчика-гея, которого ***ли. О, не брова в глаз. Ну, конечно, на самом деле, да, действительно, я бы выбрал шутку про метро. А чё нет? Ну, если только одну. Я не знаю, но одна из лично моих любимых шуток, это про Чингисхана и эту самую проститутку. Проститутку Чумак, да, это круто. Есть какие-то шутки, то есть в заготовках, в проекте, которые вот уже должны скоро появиться на концертах, но вот еще люди как бы этого не слышали. То есть можно как-то тизернуть нам немного, там, приоткрыть занавес, там, что-то новенькое люди смогли увидеть? Да. Сейчас я работаю над новой линейкой шуток про еблю, йети и полярников. Буквально вот всего раз или два раза я рассказал эту шутку, но я планирую еще сделать целую линию. Значит, звучит она так. Ебет как-то йети полярника и говорит такой, запомни, если будут спрашивать, снежного человека не существует. Ну и понял, там должно быть еще много других шуток про йети, про полярников. Типа там возвращается полярник в город, ему говорят, ну что там, нашел йети? Он такой, не существует. У нас вопрос из зала, пожалуйста. О, пожалуйста. Ну, это новогоднее настроение. Я себе купил просто носки. Вот сейчас у меня носки зеленые с деревьями. Туда покажи. С деревьями, по-моему. А есть новые с йети. И когда я их одевал, я такой, о, йети, это супер снежная тема, пора ее развивать. И лучшие шутки это те, которые заход уже сразу смешной. Вот я когда тестил эту шутку, я тоже говорил, ебет как-то йети полярника, и люди такие, это уже смешно. Так что, короче, мне такая штука нравится. Смехота. Еще недавно на улице видел огромного йети, который такой, как ростовая кукла, и у него глаза так. По-моему, мигают иногда глаза. Аниматор какой-то, да? Не-не-не, стоит фигура сама по себе, фигура. но в какой-то момент у него глаза хуярят так. Ого, это страшно. А ты видел, как вот это на заправках вот это? Ну, да-да-да, на заправках это другая тема, да-да-да. Воздушная страшно. стоит. Ладно, можно дальше, да, продолжать?
Давай. Так, сейчас мы выберем что-то интересное, что интересное. В принципе, провокационных никаких... Ну, один сейчас я найду сразу. Сразу провокационный, уже о. второй вопрос и уже провокационный. Не, ладно, подождем. Придержим коней. Некий Вадим Юрьевич спросил, Святослав, а ты бы продал проект «Подпольный стендап»? Возможно, в будущем, в ближайшем. Бля, это интересный вопрос. Смотря за сколько денег и что это в него включать. Всех комиков вместе продать, типа, или в рабство. бля. Комиков бы ты точно не задумался, да, продать? Ну да, комиков не задумывался продавать. Шутки. Бренд. Бля, ну смотря за сколько денег, ну вообще, наверное, вряд ли. Да с другой стороны, кому он нахуй нужен, ну честное слово. Это все равно, чтобы Иисуса спросили, ты хрест не собираешься продать? Очень жесткий отказ. Меня просто убьют, короче, за это. Короче, Вадим Юрьевич, окей, двигаемся дальше. Короче, да, подпольный там не продается, но Всё. только за очень большие деньги. Напишите в личку, никому не говорите. Вопрос от некой Алины Лев. Останутся ли шутки про метро, если Святослав купит машину? О, хороший вопрос. Не, ну я думаю, шутки про метро, скорее всего, они рано или поздно закончатся, а может быть и нет. То есть с натуплением какой-то коммерческой более, да? Сферы? Блин, я не знаю, шутки про метро... Не, ну то, что я хотел бы, чтобы у меня была машина, это тоже хорошая идея. Но с другой стороны, бля, сейчас садишься в машину, даже на такси вот едешь, и сразу ты время стоишь в пробках. Все время Да, ты да, стоишь в очень долго пробках. бывает Сейчас такое. прям супер критическая ситуация. В метро такой нету, ребят. Там всегда движение. Движ. Это, ну а по поводу шуток про метро конкретно, если так серьезно говорить. Если так серьезно, бля, говорить прям, то вы же понимаете, это как бросить курить. Ты такой бросаешь курить и такой, я уже не курю 20 лет. Сейчас покурю одну сигарету, и все эти 20 лет напрасно. Понимаешь? Так же самое с шутками про метро. Ебашишь шутку про метро, день, второй. Потом такой, я уже 4 года шучу шутки про метро. Думаете, я просто так их брошу, а потом сделаю вид, что ничего не было? Мы тоже не сможем сделать вид, что ничего не было. Святослав вдруг становится ведущим какой-то программы погоды на СТБ. Такий, сьогодні в Києві у нас похмарно, да? Проблеми та негоди, нехай не роблять вам Короче, погоди. я иногда подумываю о том, чтобы менять как-то формат, но по большому счету от шуток про метро отказываться ни в коем случае нельзя. Да, я згоден. Палка о двух концах. Что ж за новогодний влог или подкаст без игристого шампанского? Спонсор нашей программы Артемівське. Маленький. Маленький. Это Да, всё, что Артемівське нам- для карликов. Это все, что нам выделили, да, на сегодняшние съемки. О, все. Интересно, а если карлик будет покупать такую бутылку шампанского в супермаркете? Мне все кажется, такие- карлику только такую и продадут. Типа, блядь. Все такие, ну, типа нормально все. Так и должно было быть. Друзья, следующий вопрос. У нас некая Мария Поляруш задала такой вопрос. Почему так плохо с импровизацией, Свят? Хорошо, что ты сказал, кто это написал, что я знаю эту девочку. Я очень надеюсь, что Свят отнесется к ней с пониманием. Я вам отнесусь, понимаю. Бля. Тут шутка в шутке, вы ничего не поймете. Ну. По-моему, моя импровизация — это лучшая импровизация среди всех возможных импровизаций. Любая импровизация, где я участвую, это сразу как бы новый уровень. Понимаешь, да? То, что вам вы не успеваете осознать то, что Да, произошло, да. это же как бы кому Я претензии? просто, я вам скажу, я очень слишком самокритичен в этом вопросе. Иногда, когда я выступаю, я придумываю в своей голове именно в доли секунды миллион охуенных мыслей и идей, но потом думаю, ну это уже было, и надо удивлять зрителей чем-то неким другим. Иногда, возможно, это некое другое, некоторым может показаться как будто более какой-то худший уровень, типа, или вот типа, ну как-то они не готовы воспринять это. Понимаешь? Иногда я целенаправленно сам унижаюсь, как будто я типа не очень хорошо импровизирую. Ха! Стреляй! Видите? Как я обыграл. Видите, ребят, это навык импровизации. Только стрельнуло, 2 секунды буквально, даже 3 не прошло, и я уже сразу отреагировал. Короче,
Маша, что там с керамикой, блядь? Маша, что мы там оправдываемся, да, перед этим? Почему так плохо с А импровизацией? почему с керамикой? Маша керамикой занимается. Сделаем рекламу. Маша Поляруш. Керамика ручной работы. Наступающим. Еще один вопрос от анонимного персонажа, который хочет знать ответ на очень простой вопрос. Что за дикий танец, Свят? О, это танец. Это танец души. О, Это танец моей души, он символизирует всю мою жизнь, то есть которая... ты самовыразился, да? Таким Да, образом? именно в этом танце я самовыразился полностью и целиком. Вот вся жизнь, которую я прожил от рождения до момента, когда вы видите танец, в принципе, оно там все показано. Ну, типа, сначала... Такой сначала, Наваливая на шипы. спочатку было что там? Спочатку люди далеки друг... Сначала люди далеки друг от друга, и даже не видят лица друг друга, понимаешь? Мы как будто друг другу жопы Это показываем. тот момент, когда ты Когда ты стоишь жопой вот поворачиваешься, когда я жопой Да-да-да. так. Мгм, мгм. Потом я тычу пальцем вверх, это как будто акт творения всего. Знаешь, вот как Адам и у Микеланджело Адам и Бог, они пальцами соприкасаются. Мгм. Это вот тот момент, когда я поднимаю свой палец, сверху Бог ко мне так тыц, и дальше начинается движение. Импульс, да? Ты Да, уловил? импульс, да-да. И движение начинается из жопы, естественно. Сначала жопа зашевелилась, а потом ты уже поворачиваешься, как бы вот поворот на 180 градусов, он показывает то, что мировоззрение поменялось. Понимаешь? Короче, я спиздил этот танец с фильма, как его? Не, на самом деле я просто смотрел супер крутой фильм испанского режиссера Алекс де ла Иглесия, и он называется «Убойный огонек». Кстати, этот фильм про Новый год, обязательно посмотрите его. Там, значит, фильм, как снимают новогодний голубой огонек. Куча камер, куча актеров, артистов, и все снимают большой голубой огонек новогодний. И там есть супер актер, он, точнее артист Рафаэль. Он певец, который поет эту песню. Мгм. И там весь фильм его там что-то показывают, а потом его выход, и он там поет эту песню именно. Но он там чуть по-другому танцует, но именно этот трек, который вот я изображаю. А, это именно тот трек. Да, из да, да, фильма, да. если- Это именно реальный, да, и это его реальный трек тоже 70-х годов Рафаэля, испанского певца. И он меня супер зарядил, короче. И я помню, да, я помню эту вечеруху в Хевене, когда я первый раз этот танец изобразил. В Хевене случайным образом на втором этаже была какая-то потюха, и все валялось в блестках. И я просто жменю блесток взял с пола, такой, мне это пригодится, понял? И передо мной еще выступал другой тип там с другого, короче, клуба. И он где-то уже был третий по счету, и такая была вечеринка не самая ровная, ну потому что это были первые вечеринки в Хевене. И он, вот чувак передо мной максимально в тишиняку въебал, типа, и вот прям он такой, ну я там еду в троллейбусе бабка. Все там такие, что происходит? Потом выхожу я, просто танец, и люди такие, и просто их в клочья. Вот с того дня я танцую всегда этот танец. Вот так вот. Вот так вот родилась гениальная идея. Как родилась? Ну, вы поняли. Да, вы поняли. Главное что? Рафаэль и немножко удачи с блестками. Окей, можем продолжить. Очень интересный вопрос от какой-то Пожалуйста. Маши, которая спрашивает. Услышав шутки Свята впервые, люди относятся с пониманием к тебе? Да. Ну что за... Короче, когда люди слышат шутки Свята впервые, они реагируют по-разному. Но главное, что они не могут никогда быть равнодушными. Это главное. Мне больше всего... Ну, Ну, мне кажется, это как азарт какой-то. Первый раз ты такой очень... да, Что произошло? Ты очень шокирован. Но второй, третий, четвертый раз ты уже... О, давай, давай. И когда зал на 600 человек орет, блин, вместе с комиком на сцене все эти шутки, то это очень прикольно. Ну да, я тоже думаю, что это прикольно. Короче, мне очень нравится... Есть такой влог, когда мы ездили к Сергею Лепко в армию. И там, короче, сидят солдафоны, и они целый год служат, короче, у них ничего интересного. И Лепко такой говорит,
Ребята, вы поймите, сейчас ваше выступление перед ними, это самое яркое их событие за год. И вот есть именно кадры, как я выступаю, шучу первую шутку, это крупно снимают лица всех этих солдатов. Ну, они были супер в восторге на самом деле. Это показатель. Да, вообще прикольная тема, когда вы приходите уже не первый раз на подпольный стендап, и когда вы слышите первые пару шуток, смотреть уже не на Свята, а на зрителей, которые пришли впервые. Это вот типа лайфхак. Я обычно стараюсь сразу выкупать людей, которые впервые, и больше всего на них именно работать. Назови, пожалуйста, 5 лучших комиков, по твоему мнению, Украины. Так, 5 лучших комиков Украины. Да. Ну, если есть такие. Владимир Зеленский. Владимир Зеленский. Владимир Не, Зеленский. Кошевый на втором месте. даже. Да, Кошевый. Владимир Зеленский, Кошевый и это самое. Ладно. Ладно, следующий вопрос. Я понял. Не, ну что, я могу назвать каких-то наших стендап-комиков, именно стендап-комиков. Ну да, Потому что, блин, для меня понятие комика, оно очень расширенное на самом деле. Я считаю, дядь Жора, он тоже комик. Пускай не такой, может, смешной. Но если так объективно, вот у кого Украина знает как комиков, кто для них сейчас комик? Это действительно Зеленский, с Дизель-шоу Егор, подпольный стендап, как отдельная просто вот целая штука. Ну и вообще стендап украинский. Вот молодые стендапцы, молодый стендап. Кто еще есть такой очень смешной? Петро Бампер Иисус, наверное. Мне кажется, они сейчас набирают обороты. Вот именно А Петро у них тоже Бампер. какие-то есть свои проекты, да? То есть я вообще Да, не- есть Петро Бампер, есть второй тип, который его просто оттеняет. И Петро Бампер просто говорит все, что на злобу дня. Просто такой поток мысли, всей хуйни, которые я думаю. Типа. А второй такой типа отыгрывает, ну типа да, вот так, и все. И они на этом строят все шоу, короче, у них очень много всего. Я не знаю, на концертах я не был, но они очень много концертов сейчас дают. Мгм. Так, и на пятом месте, ну этот, как его, Мамка кто? Мамахта, наверное, к сожалению. Ну вот как не грустно, но это реально, это 5 основных реально таких людей, которые занимаются юмором, короче, в Украине. Зеленский, Дизель, стендап, я говорю подпольный стендап, потому что мы самая большая как бы сила, но все равно просто вот молодые стендап-комики, это можно объединить в одну всю движуху. Потом, вот что-то Петро Бампер Иисус сюда затесался, и Мамахта. Окей. Вообще мне нравится больше всего Поплавский. Поплавский самый комедийный, блядь, чувак на свете. По-моему, он гонит беса просто лютейшим образом. Где? Когда? Почему я об этом не знаю? Ну, когда у Поплавского очень много телок, всяких студенток, а потом он такой, я открываю сеть ресторанов Вареники Поплавского. Ну, ж понимаете, что не просто так. Это типа, блядь, более тонкая комедия, которая не все. Блин, когда-то в свое время суперкомиком была Верка Сердючка, когда ебашила СВ-шоу, помнишь? Мгм. Вот А это что за была шоу? тема. с СВ-шоу, типа. бабкой вот это, Да. Не наоборот, с молодой девочкой Гелей. Окей, ты специально придумываешь, сидишь свои шутки, или они, ну, классические, или они рождаются как-то сами. То есть ты едешь такой в метро, о, пошучу вот так. Ну да, шутка может родиться в любой момент, но в принципе все равно надо думать, мысли думать, чтобы они рождались. Очень часто мне комики помогают придумать. Очень часто бывает, что комик мне придумает какую-то простую шутку, такую чисто текстовую, но я ее делаю, супер шутку, ну как про пластырь, например. Про пластырь шутку, легендарную шутку про пластырь, мне написал, по-моему, Макс Вышинский. Но я уверен, что Макс Вышинский, когда писал эту шутку, он явно не представлял, что я буду делать так «Бластер!» и ебашит на весь зал 3 раза так «Бластер!» Ну ты понял, да, эту шутку? Я обожаю эту шутку. Да, одна из лучших, по-моему. Да. Это, кстати, вот эту я бы тоже, возможно, рассказал бы, если бы была самая большая сцена и единственная попытка. Да, если бы кстати. все были в теме пластыря, точно, я бы рассказал именно это, что если типа все... Тут главное вот это по поводу первого вопроса, главное какой контекст, какая у тебя аудитория. Главное, чтобы они все понимали, про что ты говоришь. Потому что если половина людей такие в метро, это я впервые слышу такую хуйню. Наверное, лучше эту шутку не шутить. Мгм. Прислушиваешься ли ты к критике или считаешь, что так все огонь? То есть
Самокритичный ты человек, ну, интересно тебе, что когда кто-то критикует, или ты, в принципе, не воспринимаешь? Блин, ну 50 на 50. Я вообще достаточно сильно сам самокритичен, но... Да, я часто слышу какую-то критику в свой адрес, но они иногда бывает, эта критика либо не обоснована, либо, типа, знаешь, отвергай, но предлагай. Говорят, ну, типа, бля, пора отказаться от шуток про рак. Типа, ну, а что вместо них делать? Что ты предлагаешь мне такое другое, запоминающееся и навсегда отлаживающееся у людей в голове делать? Если мне предложат какую-то альтернативу, я скажу, это у тебя хорошая идея, действительно. Но когда мне просто говорят, давай уберем шутки про рак, чтобы расширить нашу как-то аудиторию, и нас все больше любили, и я такой, ты же понимаешь, что шутки про рак это фильтр боевов, типа, которые такие, о, про это шутить нельзя, а про вот это можно. И если ты уже идешь на стендап с настроением, про это шутить нельзя, про это можно, то ты, короче, уже недостаточно раскрыл свое сознание, и ты не можешь хорошенько посмеяться над всем. Ты не годишься на роль зрителя, так что Наверное. деньги тебе не вернут точно. Короче, это, не, на самом деле, критика. Это очень сложный вопрос по поводу критики. Вот, например, причешусь я, да, и такой хожу, у всех спрашиваю, как у меня прическа сейчас нормальная? Да, не могу понять. Тебе чувак отвечает, говорит, нормальная, а потом ты смотришь на его прическу и такой думаешь, какой у него критерий вообще оценки, типа, Да, причесок? да. Типа, он такой, да похуй, ну, типа, есть вообще волосы, наверное, значит, вообще заебись, типа. То есть, Очень не лизут. да, короче, Окей. короче, смотря какая критика и смотря от кого. Но вообще я всегда все стараюсь все всегда слышать. Не всегда я все беру типа потом на вооружение и использую, но стараюсь всегда всех услышать и быть открытым к этому. Мгм. Поехали. Окей, друзья, самое грандиознейшее событие, которое совсем недавно произошло, это, конечно же, показ нашего отечественного стендапа, тем более андерграундного проекта по телебаченню. Это свято, да. Как так произошло? Была ли там какая-то цензура? Потому что я, честно говоря, в такое время сплю. Типа. Поделитесь. Спасибо за вопрос, Владимир. Я ждал этого вопроса. Это долгая история моего легендарного камбэка на новый канал. Как известно, в 2014 или 2015 году я снимался в стендап-шоу на новом канале Андрея Шабанова, что толкнуло украинскую стендап-комедию на 2 шага назад. Но сейчас... Короче, мы просто на самом деле весной сняли просто пилот для другого канала. И тот другой канал говорит, о, вы сняли пилот? А мы как договорились? Мы снимаем пилот, отдаем его, и если он всех устраивает, он идет в эфир, то нам уже за него платят деньги, как за первый выпуск. И заказывают у нас остальные выпуски, которые мы снимаем. И для этого канала, который не будем называть название, мы сняли первый выпуск и второй за компанию, типа про всяк выпадок. Они такие, о, у вас есть 2 выпуска бесплатно, давайте нам 2 бесплатно, и еще 2, и еще 3 что-то там. А потом мы что-то начнем как-то там уже снимать и платить. Я говорю, не, ребят, вы не поняли, мы на вот эту первую съемку уже потратили бабки, как бы, свои личные, поэтому давайте за него деньги. Они такие, нет. Я говорю, короче, хотя бы штуку баксов давайте за 2 выпуска. 2 выпуска для телека. Они, не, у нас таких денег нету. Я говорю, ну если таких денег нету, то как бы хуёвый канал. И все, с этим мы каналом ничего не сошлись. И просто вспомнил, что у меня есть знакомые там, короче, выходы, в общем, на новый канал. И мы с ними связались и просто договорились о том, что наш проект покажут в их сетке вещания. И просто я за 20 гривен продал 2 выпуска, и их показали на новом канале. То есть это одноразовая была трансляция? Или... Да, это была одноразовая акция, и, короче, и еще загрузили эти 2 выпуска на YouTube канал нового канала. Это прикольно. И на YouTube канале 3 миллиона подписчиков и 2000 просмотров наших выпусков. Сколько дизлайков, всем интересно. Да? О, ну как обычно, реакция стандартная, ребят, типа ведущий ебан, а так все отлично. Да, да, если бы не Свят, реально было бы смешно. Ну так бы Да, испортил да. всю картину, да. Это- Ну же реально контраст, да, вышел Свят, вальнул вам пару шуток про рак, и вы такие... Нет, там, кстати, для нового канала нету шуток про рак. Ну, там, типа, нет шуток. там максимально добрые. Не, типа мои же шутки, но максимально добрые. Типа там про конец Святослава, про проститутку Чумэх есть тоже шутка, короче. По этот золотой дождь. А про мальчика? Не, по золотой дождь нету, по-моему. И про мальчика, которого выебали, тоже нет. Это сказали, это сильно жестко, это нельзя так, типа, да-да-да.
Окей, Свет, поделись какими-то планами вот на дальнейшее будущее, то есть на Новый год, какие цели преследуют, какие вот грани, то есть, ну, что, куда дальше двигаться? То есть уже, блин, ничего себе, левел подняли, пока засветились на телевидении, на новом канале, на ютубе появились, все. Тем более канал ваш ютуб, ваш канал тоже развивается, да, там уже много подписчиков. Да, у нас уже почти 15 тысяч подписчиков. Ого, это неплохо. Буквально еще 3 месяца назад было 10, а уже 15. Круто. Я круто. надеюсь, что когда это видео выйдет, уже будет 20. Да, обязательно. Я надеюсь, что в этом году мы получим серебряную кнопку Ютуба. Будет у нас 100 тысяч подписчиков. Ержан, Это вот первая Ержан. такая мини-цель. Ержан, блядь, заебал. Вставай, салам алейкум. Вставай, я заебал, на работу пора. Ты че ебанулся, спишь? Вставай, Ержан. Вторая, ну, поделать много больших сольных концертов с нашими комиками, которые этого заслуживают. Вот сейчас мы будем Липко делать большой сольный концерт. В Доме кино? Да, в Доме кино. А потом у Жипецкого до сих пор нету заснятого сольника. Представляешь, он уже очень долго выступает. И я постоянно его пилю, говорю, Жипецкий, давай снимать сольник, давай снимать сольник. Он просто не хотел раньше этого делать или почему? Ну, типа, он просто, как и я, очень занятой чувак, типа, А. в других проектах участвует, и ему как-то не до этого все. Причем он уже сделал 2 сольника, он уже или 3 уже раза он выступал по часу, но ни один мы не засняли полностью. Надо какой-то best собрать и все записать. Что еще? Вот это вот, да, на канале мы показались, это гештальт закрыт уже, все, телек, иди нахуй, телек. Это был- Попробовали, сделали Да, выводы, это был именно личный такой, именно, знаете, вот, чтоб показали. Я посмотрел, короче, заснял сторис, как это на новом канале, и такой, все, заебись. Буду спать спокойно. Да. Что еще? Сайт мы запустили вот в этом году. Мгм, подходит. Сейчас будем его, да, На развивать. сайте есть, то есть, какая-то информация про людей, кто участвует в проекте, какие-то ссылки на YouTube. Да, то есть да. Короче, это сборник всего нашего основного. Афиша всех мероприятий, все комики, все заведения и фотки с концертов и видосы наши. Дальнейшие планы, значит, да, вот попускать много разных больших концертов, возможно, сделать какой-то супер-ультра большой концерт, еще больше, чем Дом кино. Ну, не знаю. Сейчас вот уже 2 комика собирают Октябрьский, ты знаешь? Это какие два комика? Короче, это как Форд против Феррари. Понял? 20 ноября Байдак заявил, что он собирает Октябрьский. И у него есть на это целый год. Понял? 20 ноября этого года он сказал, я через год жду вас в Октябрьском. Через год. Да. Сольник называется «Ищу 1928 зрителей». И он сделал такую цену на билеты, что там он выходит в ноль. Он говорит, мне похуй, типа, я не хочу ничего зарабатывать, просто хочу выступить в полном Октябрьском. Так что, блядь, не просите, пожалуйста, плюсы, покупайте билеты, самый дешевый 23 гривны, самый дорогой там что-то 450. И вот эта вся сумма, как раз у него уходит полностью на аренду там, и на рекламу. И потом, когда это уже стало известно, через там, месяц буквально Вышинский появляется и говорит, я тоже собираю Октябрьский. Просто ссылка на билеты, афиша, билеты 1200 гривен. Тоже через год. Нет, вот 13 февраля, в день влюбленных. И билеты максимально по другой схеме. Если у Байдака нужно все билеты продать, чтобы окупить весь концерт, то у Вышинского достаточно там 200 билетов продать, и он уже типа окупает как бы аренду. Ну там ему тоже другие чуваки делают, типа там продюсерская движуха. Но это реально как будто Форд против Феррари, понял? Есть именно тип, который такой, я сам делаю все, я один, вот я. Я за творчество. Да, я за лишь бы творчество выступить. максимально. А другой такой, а к другому, типа, звонят продюсеры, такие, хочешь выступить? А он такой, хули нет, типа, хочу. Все, мы тебе все сделаем, блядь. И типа дальше там тайна покрыта мраком. Вот я думаю, может мне тоже втянуться в эту гонку. Я Третьим. тоже иду в Октябрьский. Короче, ну в общем планы. Дальше, больше, выше, веселее. Вот такие у меня планы на 2020 год. Короче, побольше снимать на YouTube, развить его до максимальных размеров, делать больше концертов и, наверное, больше гастролировать чуть-чуть. Хотелось бы проехаться по всем городам и собрать в каждом какой-то ДК, а не просто выступить в каком-то Генделе, короче. Ваши гастроли по другим городам и областям, они окупаются? То есть, или вы есть какой-то заработок с них, или вы просто в ноль ездите, лишь бы Так, завлечь по 50 на аудиторию? 50, короче. Иногда бывает, делаешь с каким-то комиком тур,
у тебя там пару городов плюс, Мгм. а пару городов такой минус, блядь, пробили дно, что вот те плюсы, они только еле покрыли тебе эти минусы, короче. Каждый город это такое очень темная лошадка, короче. Но пока тяжело очень собирать в других городах. И причем, ну всем комикам реально я вижу, что плохо, тяжело собирать. Бывает ли вообще в команде подпольного какие-то интриги, расследования, какие-то недоговоренности в плане того, что ты считаешь себя большим начальником, то есть и люди работают на проект, или все-таки у вас более нейтральное, сотрудничество более адекватное? Ну, то есть бывает какое-то, что недоговоренности или какие-то конфликты там возникают? Ой, да это все такая лютая хуйня, на самом деле. Вот эти все и договоренности, и все вот эти вот игры больших начальников. Каждый видит то, что он хочет. Кто-то видит во мне большого начальника. И когда он мне говорит: Свят, надо поговорить, он начинает курить 5 сигарет подряд, и такой: ты пойми, Свят, извини, но меня позвали в другой тут клуб выступить. Я говорю: деньги тебе платят за это? Он говорит: да. Ну, я говорю: выступай, типа, все нормально. Типа, а другой кто-то наоборот такой: я пойду сам ебу сольник, и мне вообще похуй, Свят, что ты думаешь об этом. И каждый относится к этому так, как он хочет, короче. И я стараюсь Относиться тоже с пониманием. относиться с пониманием, да. И если кого-то и уебать, то только заслуженно, короче. Да не, на самом деле у нас открытые абсолютно отношения с комиками. Мне кажется, иногда, да, у нас нету ни контрактов, Никаких в общем. контрактов, да, то есть люди ничего тебе по факту не должны. То есть Да, они хотят да, и выступать, я им тоже нихуя не должен. Я в любой момент могу просто перестать любому комику звонить, и все, и он такой: о, Свят, что ты меня не ставишь, короче. Но если вдруг такое произошло, скорее всего, этот комик знает, почему это произошло на самом деле. Либо любой комик сам может просто соскочить и перестать выходить на связь, такое тоже бывает. Иногда бывают какие-то терки, если там в одном заведении мы начинаем выступать с кем-то, то тогда начинаются терки. Потому что у меня четкая, не монополия, а договоренность. Что если в этой заведухе делаю стендап я, то в этой заведухе делаю стендап я. Мгм. Если вдруг в этой заведухе Засветились. кто-то другой залез туда, я звоню этой заведухе и говорю: так вы что, решили, что мы можем делать стендап 2 раза в неделю? Так давайте мы и будем делать 2 раза в неделю, у нас комиков хватает. Отменяйте вот этого и давайте нас ставить 2 раза в неделю. Грубо говоря, вот так. Короче, вы поняли. Да. Короче, вы поняли, ребят. Окей, есть еще такой вопрос у нас. Почему в качестве конька ты выбрал именно черный юмор, такой жесткий, черный, да? Это больше всего запоминается из-за жести или почему? То есть, или это такие какие-то твои свои внутренние предпочтения? То есть, из чего сложилось? Ты не захотел быть попсовым именно комиком, там, пойти в какой-то телевизионный проект, там, стремиться делать какое-то максимальное количество аудитории, понятный материал. Ты делаешь материал для узконаправленный, в основном молодежь, которая располагается. Блин, я думаю, что суть своего пути у каждого человека это в том, чтобы понять свои сильные стороны и использовать их в своих интересах. Одна из моих сильных сторон — впарить людям любую хуйню. Поэтому я такой: ребята, вот эти вот шутки — это то, чего вы заслужите. Не, на самом деле, это действительно один из... я уверен, что это та штука, которая точно в голове у людей откладывается, и они точно уже прежними не будут, и они по-любому это запомнят. Как я уже сказал, что кому-то нравится, кому-то нет, но равнодушным точно человек не остается. Это как Макдональдс, ты один раз попробовал Макдональдс, и такой: эту хуйню я уже точно знаю и никогда не забуду. Так же самое и подпольный стендап, и шутки про метро конкретно, или вот эти вот мои шутки. Один раз ты такое что-то услышал, и такой: потом как-нибудь еще что-то услышишь, и потом опять вспомнишь. Я вообще думаю о том, что было бы хорошо как-то попасть в историю, да, все-таки заявить о себе. Каждый комик как-то он войдет в историю, будет там вспоминать, что вот есть такие комики. Но во всех ли комиков можно потом через 50 лет одеться на Хэллоуин? Или даже хотя бы спародировать. Или хотя бы спародировать, да-да-да. Я думаю, нет. Но вот Свята Загикевича через 50 лет можно будет легко одеться на Хэллоуин и охуенно его отыгрывать, да? Вот ты такой заходишь на кухню, тебе говорят: подайте кильку. Сейчас, подожди.
Говорит, подайте бычки в томате. А не, где бычки? Он говорит, как где? В томате! Не, на самом деле, вы же понимаете, что нас рассудит только время. Это вот сейчас мы вспоминаем, какая-то вечеринка была хорошая, какая-то нехорошая. Иногда бывает выступаешь и думаешь, блядь, хуй насосались сегодня, просто ужас. А потом тебе пишут люди, блядь, это была лучшая вечеринка, на которой я был. Или кто-то подходит и говорит, да, это была самая охуенная вечеринка. Так же самое с этими шутками. Сейчас мы можем считать, что эти шутки какие-то не такие, как они должны быть. Кто-то говорит, что они хуевые, кто-то говорит, что они странные. Но какие они на самом деле, мне кажется, мы поймем через лет там 50. Да. А может и не поймем, может никто про них и не вспомнит. Это тоже Тоже надо вариант, принять. да. Ну, на самом деле, это не мотивирует, то есть все бросить, да, и этим не заводить. Ну, вообще, и были какие-то ситуации такие, которые тебя вот прямо в депрессухе, там, или у тебя вот там кризис творческий начинался, и ты думал, да все, короче, ну, эта штука не пойдет. Каждый вечер, ребят, после каждой вечеринки, каждая вечеринка, когда я только отстреляюсь вечеринку, я прихожу домой, и если мне не хочется покончить жизнь самоубийством, я такой, это удовлетворительная вечеринка. Что, ребята, возьмите на вооружение эту информацию, все стартаперы, да. То есть я не говорю хорошая, я говорю просто удовлетворительная. Короче, есть Долгополов, такой комик, в общем, российский. И он прям где-то пошел где-то по врачам, у него есть прям справка, что у него биполярное расстройство. Биполярное расстройство, да-да-да. Когда у тебя бывают приступы супер хорошего настроения, но в большинстве у тебя супер упадочное. Иногда оно так меняется резко, и ты этого никак не зависишь. И я такой думаю, да иди ты в жопу, блядь, со своими этими справками, блядь. У нас у половины людей у всех такая хуйня есть. У меня может быть тоже, блядь. Но я ж, блядь, не хожу и не ною, блядь, на каждом, блядь, подкасте, что я очень депрессивный. У нас люди плохо относятся к другим людям. Эмпатия, не работает эмпатия. Потому что ты такой, о, как у тебя дела? Он говорит, плохо. Ты такой, о, не буду с ним общаться. Да, блядь, так и устроен мир, типа, всем друг на друга похуй. Эмпатия, что он там втирает про эти справки. Мне он нравится как человек. Мне он даже, кстати, когда... Была просто прикольная история про Долгополова, когда я запостил одно из своих первых видео со стендапом в какой-то паблик All Stand Up, там где все стендап-комики. И я запостил, и на меня все накинули, что это все полная хуйня. А мне Долгополов в личку написал, типа, Свят, не расстраивайся, нормальная хуйня, просто работай дальше, все у тебя получится. Не полная, но нормально. Да. Ну, прикольно, что это было еще черт знает когда Долгополов сам не был абсолютно известным типом. Сейчас он уже в Дудя он интервью дает, короче. Ну да, ничего себе. Да. Свят тоже дает интервью, не в Дудя, конечно. Не у Дудя, конечно, ребят, но тоже тут, видите, блядь. Тоже шампанский Артемьевский. Не рывой ебашу, блядь, на остановочке, на секунду, блядь. Носочки вы заценили? А, ты показывал уже, да. Короче, такая тема. Вопрос с подвохом. А ну. если бы Свят был карликом? Все? Да. Бля, я думал, это будет какое-то уточнение. Если бы Свят был карликом, он был бы карликом Баянистом или анонистом? баянистом, или карликом в цирке, или он был бы карликом в метро. Был бы или он подпольный стендап. Что вообще Да, происходит? да. Просто если бы Свят был бы карликом, бля, возможно, если я был бы карликом, мне бы не пришлось выдумывать эту хуйню, типа, с подпольным стендапом и вообще всем Ты остальным. и так был бы Я харизматичный. такой, да, типа. я и так особенный. Заработать первый миллион достаточно выйти на вокзальный, где-то шляпу кинуть и оп, станцевать под, что там, лезгинку какую-то. Ну ты вписался в коллектив, если был бы карликом. Блин, я не знаю, я бы не очень хотел бы быть карликом, конечно. Бля, это стрёмная хуйня. Ты бы хотел быть карликом? Нет. Мне кажется, я уже был. Чтобы дети твои были карликами, хотел бы? Нет. Да, Спасибо. я тоже. Бля, мне нравится эта еще тема, знаешь, что карлики все говорят. Говорит, вот здоровый чувак, у него хуй маленький. А вот карлик, он маленький, и у него хуй здоровый. Не слышал такую тему? Возможно, я не проверял. Ну, карлики так ходят и рассказывают. Ну надо же хоть чем-то фраериться, ну типа. Не, это не те Что вы знакомые- думаете, я это такой не те несчастный? карлики, которых я лично знаю, ребята. Это я видел в другой передаче, возможно, это какие-то дурачки, карлики-дурачки. Будешь ли ты брендировать трусы надписью «Подпольный стендап»? Конечно. Мы уже сделали худи пару штук. Что такое худи? Ну, вот кенгурушка с этим. А, Сзади написано Балахай. «Нет никакого стендапа», да-да.
Короче, Лучше на трусах написать «нет никакого стендапа». да, лучше на трусах написать, я сейчас отношусь к тебе с пониманием. Да, А. чтобы твоей жене было сразу смешно, до того, как она еще сняла трусы. Короче, да, мерч вообще супер тема, и мы сейчас максимально этим тоже будем заниматься. Я вообще в этом году хотел побольше поделать тоже мерча, но как-то руки не дошли. Но сейчас мы уже вроде так трохи чуть продвинулись, там есть какие-то наброски. И я думаю, что у нас будет целая коллекция одежды. Короче, прям много футболок со смешными надписями, худи, свитшоты вот такие какие-то тоже с надписями. Ну и всякие там, не знаю, чашки, значки, короче. Ну и трусы, наверное, тоже. Носки 100%. Трусы еще надо подумать, ну да. Скорее всего, да. Мужские так точно, ну женские там. Нечего. Негде разогнаться. Негде разогнаться, смешных шуток написать. Да, да, да. Окей, быстрые вопросы, быстрый Давай. ответ. Окей, первый. Брить ноги или выщипать брови? Брить ноги. Бровары или пуща? Пуще водиться, конечно. Понятно? Хотя вообще, на самом деле, одна хуй разница, ребят. Просто с разной стороны Да, что заезжаешь в оттуда, Киев. блин, два каких-то конца света вообще. Да. Добираться нереально. Концерт Винника или дяди Жоры? Винника. Гордон или Дудь? Они оба очень, конечно, интересные люди. И я бы, наверное, Гордона выбрал все-таки. С Так Гордоном что, реально было бы поинтереснее, прям вот как-то потрещать. Метро или Таврия с кондиционером? Метро. Я уже катался, ребят, на Тавре, и даже с кондиционером, и без. А так бывает такое, да? Я просто не знал. Ну да, там, блядь, обычно дует со всех сторон, блядь, в Тавре. Потому что я в таких катался, где, знаешь, дверей нету, изнутри собранных. Там такие запчасти, короче. Меха там раньше вот эти. Помнишь, как на старых машинах, Жигулях, вот этот вот ложили коврик такой, массажер такой из шариков, О, который ты садишься, да, максимально это тебе тема. больно, я вот это как вспомню здесь. И пахучка меховой такая. чехол Руль, на да. руль. О, Нервная популярность или спокойная жизнь? спокойная жизнь. Лапша или борщ? Борщ. Блядь, что приготовил, блядь, ты жрешь, блядь, конечно, блядь. Кстати, подписывайся на инстаграм Свята, там часто всякие обзоры еды, даже О, цікаво. точно, ребят, есть рецепт, как я готовлю гуакамоле. Это Да, мой да. конек. Очень уникальный контент, так что и полезный. Ты сохраняешь, да, сторисы свои вот эти? Некоторые соня. Рубрика «Взлеты и падения Йогана» отдельная есть в актуальном. Все-таки независимость или медийность? Блин, независимость, конечно. Метафан или танец? Танец. Метафан — это пыль, которую мы Да. пускаем в глаза людям. Мусор. Главное все-таки танец, ребят. Да, энергия, жизнь. Мгм. А хочешь ли ты, Святослав Загайкевич, прорекламировать какие-то свои концерты или анонсы, или еще какую-то, или выпуск Конечно. новый? Давай. Ребят, подписывайтесь на YouTube канал «Подпольный стендап», там уже скоро должен выйти, или может уже вышел на момент этого видео, сольник Сергея Черкова, супер охуенный сольник Сергея Черкова. Новогодний выпуск, если еще не смотрели «Подпольный стендап» новогодний выпуск, обязательно посмотрите. Это будет такой новогодний голубой огонек. Понял, где комики поздравляют зрителей с Новым годом, стендап показывают, короче, разные там комедийные штучки все. Да, приходите еще обязательно на все наши большие концерты. Вот 26 января будет сольный стендап-концерт Сергея Липко в Доме кино. Ну что, мы подошли к нашей постоянной рубрике, это музыкальный подарок для наших зрителей. И в этот раз жеребьевка показала нам, что все-таки будет фристайл, да? Фристайл? О, обожаю фристайл. Что делать? Ну что, сейчас навалим на зла. One, two, ага, поехали, это фристайл, йо! 2-0, 2-0, мой рэп это как жизнь, настоящая Ага. боль. И Это подкаст у камина, если ты нашел его в ютубе, считай под твоей ногой просто мина. Твоя кислая мина уходит нахуй, потому что это просто чистый кайф. Вот так. чистый кайф, И давай не нагнетая нам о том, что в юморе не шарим мы, потому что ты, по-моему, лошарик, ага. И вообще, если честно, нам как-то по барабану, посмотрел ты это или нет. Но на самом-то деле, что еще хотелось бы вам сказать, друзья. И
Мы очень старались для вас вот сегодня, да? И что взять с нас, и что взять с вас. И нечего, в принципе. Поэтому кто-то из нас раз по-любому. Но это не точно. Я хотел вам сказать, что... Я гангста, в моих руках пистолеты, где ты, зритель, где ты? Эй, иди где сюда. ты, зритель этого YouTube канала, где ты, в моих руках пистолеты. Зритель YouTube канала. И не дождешься ты от Загакевича анала. Воу, неожиданные рифмы от Вовы, они пашут как мои бровы. Бровы. Все, всем спасибо, дамы и господа. Аллилуйя. Все, уходим.